жизни отречься могу без труда. От песни отречься не в силах. Не раз я солгал бы даже и Богу, но песни своей не солгу никогда. Люблю, Иссык-Куль, дыхание твое, блаженное сонное это литье, внезапные бури и натиск прибоя, волнение и упоение твое. Пусть вдали от дома годы пролетят. Дальняя дорога приведет назад. Буду возвращаться вновь и вновь. И снова Иссык-Куль приветит, как любимый брат. Thank you.
ты, смерть. С жутким взглядом ко мне не спеши. Не отдам я тебе и частички души. Не справишься с жизнью. Проваливай прочь. Еще раз 15 я вновь нарожусь. Отпраздную жизнь. Ты ее не порочь. Наедине с мечтой своею пылкой я страждущую душу согревал. Ковер соткать хотел необычайный, вославив этим мой киргизский край. Шота. Самое дорогое в дружбе — доброе дело, что сотворяешь, любя. Еще к многим цветущим землям домчит вороной, что тебе подарил я. Когда бы с небес хлынул страшный поток, и сушу объял бы всемирный потоп, взгляд милый мне будет ковчегом спасения, и выживет
этот любви островок. Преградив дорогу счастья, вновь казнила жизнь меня. Обласкать не успел я младенца. Смерть его вырвала из рук у меня. Печали я так одинок, словно последний осенний листок. Только лишь музыка может утешить, словно воды долгожданный глоток. Прислушавшись к себе из-за стены, вновь оглушен тяжелым кашлем из угла. Снова думы унылы и мысли грустны. Жизнь моя драгоценная, что ж ты ушла? Озеро пусть веселится игрой, катится пусть до могилы прибой. Волны, как стражи, стеною поднявшись, пусть охраняют поэта покой. Но не печальтесь, родные, не надо. Берег обрел я, другого не надо. Thank you.
друзья, мы есть и будем. Пусть путь у нас долгим прибудет. Хоть и не вечен никто, встреча с живыми у каждого будет.